Здорово, блин. Сегодня мы будем убегать от NextBot'ов. Каким-то Джейсоном. Тут и ребята, сегодня у нас познавательный контент. Сегодня мы будем получать подписки и лайки на том, то, что просто будем бегать от смешных картинок. Да. Ну, в общем, интро. Да ну, что ты тут делаешь? Не надо. Женя, дайте спокойно детям поиграть, что вы творите? Привет, да какой я тебе пупсик? Привет, пупсик. О, привет, не надо. Пупсик. Ты что на меня-то? Пупсик. Не надо, не трогайте меня. Какой я и пупсик? Нет, нет. Привет, пупсик. Нет. Привет, пупсик. Не трогай, тварь. Привет, я от тебя убегу. Нет! Сильная и независимая женщина. Слушай, она нас здесь не достанет. Хватит! Хватит! Чё хватит-то? Хватит! Перестань! Хватит! Нету времени объяснять, садись в диван! Короче, я на своей жизни тут по всему городу вообще срали вали. Да, да, это очень интересно, но за мной бежит тролл. Блин, походу. Я уже не успею. Септик мэн. Пойдем, пойдем. Ну пойдем, пойдем. Где деньги? Помогите! Это собака украсть меня. Нет! Кабаков? Нет, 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 нет. Смотри, Денисик, вот там постоянно стая собак обитает. Ага, вижу. Смотри. Сейчас я... О, колесик кину. Давай. Может, они поиграются? Ну, вроде окей. Мы решили поиграть в пинг-понг. Твари! Не подвезете, просто везите. Надо быстро ударять и убегать. Нет, она меня так откинула жестко прям. А ну-ка сюда. Я жив. Но она уже не так уж и быстро. А. Нет, все равно быстро, но чтобы можно было, да. Эй, чувак, я решил к тебе зайти в комнату. Ты все еще спишь? Давай просыпайся, я тебя жду на кухне. Разговор есть. Ладно, сейчас приду. Ну, вроде бы глаза уже не мыльные. Пора вставать. Садись. Тебе достать молоко? Давай. Хорошо. Ты так обычно долго не спишь. У тебя такое впервые. Ты бы не сказал мне по какой-то причине. А то, знаешь, ты так никогда не спал. Ну, в общем, такой сон снился странный. Хорошо, запей, я думаю, тебе это поможет. Короче. Тоже. Расскажи мне. В общем, прикинь, сегодня мне снилось то, как мы бегаем от каких-то тролль-фейсов возле своего дома на улицу.
Прикинь. Такая вот дичь.